Здравствуйте, друзья! Я вылез из берлоги, и если вы сейчас смотрите на мою наглую морду, значит вы попали на канал на севере тайги. Предлагаю вам сегодня отправиться вместе со мной в лесную избушку на берегу озера, отдохнуть душой и телом, полюбоваться этой замечательной окружающей нас зимней декабрьской природой, немножко порыбачить на озере, послушать каких-либо моих историй. Добро пожаловать! Ну вот, собственно, я и приехал. Приехал к избе на озеро. Сейчас буду разбирать багаж. Тут еще все лежит как не трогано. Где-то в снегу ледобор. Вот это мой древний советский шарабан. Там еще кан валяется. Тут рюкзак. В нем кое-что перекусить. Там чай, съемочное оборудование, фонарики, пауэрбанки. Всякая дребедень. Сейчас расскажу историю, как добирался. Как я уже сказал, я добрался. Поехал я дорогой. Пускай в 2 раза дольше, но безопаснее. Короче, еду вот так. Приехал дорогой, позже все расскажу. Морда вся ледяная, но уже почти оттаяла, остановился. Короче, еще немного, я доберусь до места. Озером. В общем, на неделе стояли морозы, потом снег. Тропины все запали. Я уже говорил, что вот этот монстр, он очень туго идет в целик. Но вот здесь, допустим, запавшие тропы, я приятно удивлен насчет этого. Товарища, сантиметров 15 снега, она потихоньку так давит, но все-таки давит. Снег местами перекасывает, но довезла меня сюда. По озеру поехал. Тропы не вижу, кое-где слетаю. Вижу, что есть сырость слузы. Остановился, мне из-за дальнего берега руками машет так вот рыбак, типа, стой. Я спрашиваю, что он, говорит, туда дальше, там, говорит, вообще это, слуз большой полне. Я, говорит, там уже забубенился. Я говорю, ладно. Спрашиваю, есть ли дорога об этот берег. Он говорит, не видел, вроде нету. Я разворачиваюсь, пытаюсь проехать через озеро, естественно, уже по накатанной колее. Вижу, что там тоже слуз. Слуз это, короче, если кто не знает, вода над льдом и сверху снег. То есть ее не видно, а там идешь или едешь, и вот это попадаешь, это тяжелое, начинает вилять, эту всю кашу вперед выгребать, катки, санки, все забивает, все такие сугробы, километры снега за собой тащишь, не едет. Короче, пару слузов поймал небольших. Вот так вот поехал на рыбалку. Сука, зима непонятная. Выполз на берег, даже не по собачьей тропе, не по Бурановской, а кто-то просто шел с волокушами. И до этого там, наверное, проходил этот каракат. Слово забыл. 4-колесный каракат. В общем, так я и выбрался оттуда и решил, что нет, лучше я по дороге. Рванул по дороге, нажал на гашетку, километров 200-250 выдала на перегонки с собаками через 2 деревни. Потом почти в целик приехал сюда. Время уже до хрена, я и так поздно собрался, но сегодня, наверное, рыбалки никакой. Сейчас я пока разберусь, пока побью чай, потому что я опять вспотел, как сука последняя. Надо потихоньку раскладываться. Взял с собой пилу сегодня. Ну, пилу зачем взял с собой? Дрова попилить. Поищу валежин сухих. Ну и если вдруг большая рыба попрет, ее тоже буду пилить там пополам на стейке. Как пойдет. Самое главное, что я выбрался в лес на отдых. И вообще, на самом деле, просто отдохнуть, неважно. Просто вот без всего, без всех. В одну харю, так сказать. Даже я бы, если не было бы избы рядом, ничего, просто приехал бы, тут снегом обрыл, костер развел, посидел бы до темна и уехал бы домой. В общем, как-то так. Ладно, давайте потихоньку обустраиваться. Солнышко уже садится.
Да, наверное, на озеро буду ходить завтра с утра. Профессор, конечно, мудак. И мозги не при нем. Чинка попала. Я, короче, не взял тент. Снег идет. Сегодня тогда придется вот так вот пожертвовать своей курточкой верхней. Чтобы... Бляха. Чтобы аппарат сильно шибко снегом не занесло. Как-то вот так прикрою. Ну что делать? Все лучше, чем ничем-то. Избушку эту я уже показывал на своем канале не раз. Когда-то здесь было все культурно, там посуда всякая. Тут, конечно, да, все разбито. Беседка вся расхрястана. Вторая изба была здесь когда-то рядом, ее тоже теперь нет. Сегодня я это показывать особо заострять внимание на этом не буду. В общем, вот так выглядит теперь беседка. Немножко тут местами покоцан пол. И сюда. Но сейчас вроде такие варварские посиделки здесь прекратились. Хотя тут еще бутылки, но хотя бы теперь он кто-то пил, в кучу сложено. Конечно, да, вот в глаза бы посмотреть, блядь, тому человеку, кто занимается такой херней, и в рожу бы зарядить. Мужики строили, старались для всех. Потом просто забили большой толстый мужской половой орган на это дело, и все. Хотели даже ее увезти отсюда, но что-то оставили, в общем. Ладно, тут есть немножко дровишек. Надо сейчас поколоть, затопить печку, развести костер, отогревать там рюкзак с оборудованием. Потихоньку тут, короче, обживаться. Ходил, в общем, искал бересту, чтобы так с деревьев подать, печку растопить. Заметил еще кое-что. Сука, уроды, вот месяц назад, полтора, все было цело. Даже вот этот кусочек поликарбоната, и то надо было выбить, а. Ёпа мать. Что за люди? В общем, основные дела сделал и решил все-таки прогуляться по озеру с удочкой, попытать удачу. Вот такое красивое живописное место здесь. Небольшой залив на нашем озере. Сейчас я буду... Что я буду делать? Делать прорубь. Мне же нужна вода. Пить чай там. Уху варить, если получится. Снега уже нормально на озере нападало. Сантиметров, наверное, 20 есть. Тишина, никого вокруг. Слышал, только где-то вроде пила работала. Непонятно где. Хорошо так на природе. Тишина, спокойствие, красота. Сейчас немножко поработаю топориком. Тут, кстати, посуды-то нет совсем. Но у меня с собой мой походный котелочек на 800 миллилитров, которого мне, в принципе, здесь-то за глаза хватит.
Пробую половить. Запустил удочку, поставил 2 новых мормышечки. Потом покажу. Ну, конечно, так себе идея ловить уже в такое время, уже скоро стемнеет. Ну, хотя бы попробовать. Жерлицы взял тоже с собой. В планах-то, конечно, было приехать пораньше, поймать, хотя бы пятак поставить. Но придется все откладывать на завтра, я чувствую. Завтра с утра пораньше, как только расцветет, ближе к 8, надо уже выходить и буду бегать тут по заливу, рыбку искать. Хочется ушки сварить, вот просто сварить ушки из свежей рыбки. Буду завтра ходить пешком, на собаке заезжать не буду, тяжелая слишком, троп почти нету здесь. В слуз попаду, а устану я ее один вытаскивать, потом чистить, ой нет, лучше я пешочком побегаю. Походил по заливу, пробурил еще несколько лунок, но в тот день я не увидел даже ни единой поклевки. Возможно, это связано с нестабильной погодой, то снег, то чуть небольшой мороз, но не сильный. В общем, точно я сказать не могу, так как не считаю себя каким-нибудь там супер-пупер рыбаком. Ну что ж, я вернулся с озера с нулем. Печка в избушке топится, поставил свой маленький котелочек. В нем буду кипятить водичку, чтобы потом попить чайку. А непосредственно здесь, на этом месте, сейчас я буду разводить костер. Я, конечно, совсем не умный, ведь думал о том, что нужно взять с собой лопату. Я 2 раза не умный. 1 раз не взял тент на собаку, 2 раз не взял лопату. И сегодня я хочу показать один интересный секретный лайфхак, как развести костер зимой, когда все сырое, когда нет бересты. Сейчас все покажу. Вот так вот чурочку расколол на плахе, на такие как бы досочки. Их вот так вот выложу, так сказать, своеобразный пол, на котором будет у меня основной костер изначально, чтобы тут все не затухло от снега тающего. Сейчас я сложу небольшую клеточку. Костер будет такой проще разводить. И добавлю сюда капельку обычной воды из озера. Чуть-чуть. Много не надо. У меня даже спички и те. Да. Не спички. Спички закончились. Второй коробок спичек в рюкзаке, сухой, естественно. Вуаля! Костер горит. Что-то я ни хера не понял. Я плеснул сюда бензин. Специально взята полторашка с собой на всякий случай, что если вдруг... Что это, блин? Как так-то?
Почему он не горит? На самом деле хочется просто немножко подурачиться. Ведь, как известно, первые 40 лет детства мужика, они самые сложные. Вторые говорят еще попроще, а у меня еще пока первые 40 не прошли. В общем, печечка в избушке вот такая. Да, тут бардак, веника нет. Завтра с утра сделаю из веток. Что бы хотелось, о чем бы сказать. Ну, печь, да, повело, изба стоит с начала нулевых годов. Здесь, видимо, изначально была сделана топка вот так вот сверху, там снизу поддувало, здесь колосник. Но это совершенно неправильно, потому что здесь тепло, вверху тепло, топка очень высоко, и пол, ну, то есть снизу ходишь холодно, сверху жара, так не совсем правильно делать. Но, в принципе, как бы в лесной такой избе, это как бы без разницы, но все равно некоторые в банях так делают. Топка, блядь, чуть ли не на уровне, я не знаю, колокольчиков. Естественно, тебе по полу будет холодно ходить. Да, конечно. Сейчас вот из избушки вот такой вот столик и 2 лежака, окно подшивцами выбитое, но я этим матрасом его закрою на ночь. Ой, бедная изба, сколько ты всякого повидала, сколько всякого говна действительно повидала ты. Я даже рюкзак еще не оттаял, потому что дверь открытая. Так вот выглядит моя нога, ну уже немножко оттаяла. Это потому, что вот когда я в слузы попадал, вот оно все тут замерзшее. Особо, конечно, не было желания снимать, потому что в такую жопу с этой тяжелой мотособакой мне нужно было выбираться. Вот, как бы. Ну ничего, я сейчас повешу, портки оттают, высохнут. Ох, как же это замечательно, вот так вот просто на природе, вечерком, посидеть у костерка, в лесу в зимнем, в сосновом бору, попить чаечку, просто посмотреть на огонь. Просто прелесть. И я уверен, что сейчас десятки тысяч, даже сотни, возможно, миллионы людей хотели бы оказаться здесь, на моем месте. Очень жаль, что пока сотни тысяч не смотрят мои видео. Ну ладно, у нас все еще впереди, все еще будет. У меня тоже бывало такое время, когда я вот не мог себе позволить просто так взять и сорваться на день, на два в лес, в поход, на рыбалку, там по речкам спуститься, просто куда-нибудь прогуляться. Ну вот жалко, гор у нас нету. Архангельская область равнинная относительно. И в те моменты, когда вот я не мог просто так взять и сорваться, поехать, отдохнуть или сходить в поход, оставалось тоже, да, просто смотреть, любоваться природой, смотреть видосы и завидовать белой завистью тем людям, которые этим наслаждаются, живут. И сейчас я очень рад, что могу сидеть вот здесь, записывать видос для вас. Кому-то понравится, кто-то посчитает это полным бредом. Вкусы у всех разные, предпочтения тоже. Хочется, пользуясь случаем, поделиться вот таким вот приобретением, очень нужным непосредственно для меня и для тех многих, кто бывает в подобных таких, так сказать, походах. Непосредственно вот такой вот аппарат, мне он как никогда нужен. Это значит, у нас портативный аккумулятор. Это не простой Powerbank, а достаточно мощный, объемный. Сейчас я его покажу. Давно я хотел приобрести себе такую штуку, потому как я часто гоняю один. Соответственно, бывает, хожу пешком очень часто, и таскать большие аккумуляторы автомобильные мне неудобно. Генератора маленького нет. У меня есть вот такая вот машина на 2,4 киловатта, который, в принципе, и в автомобиле неудобно возить. А вот непосредственно вот такой вот Powerbank, даже ручка у него есть, очень хорошая штука. Заряд сейчас показывает 84%. Я не знаю, видно будет или нет. В общем, 3 USB порта, 2 Type-C. И есть даже такой вот небольшой фонарик.
У меня есть один Powerbank, но он уже очень старый. Его ресурса хватает, чтобы зарядить непосредственно вот этот вот телефон, на который я снимаю, ну, примерно процентов на 60. И вот такая штука мне очень нужна, она очень удобная, носить ее просто, ну да, он увесистый такой, не знаю, наверное, в районе килограмма, может, весит. Посмотрим, как он себя покажет. Сегодня я буду его испытывать. Фонарик, который вот висит сейчас и освещает это устройство. Фонарик, в принципе, нормальный. Ну, это какой-то китайский ноунейм. Но аккумуляторы в нем полное омно. Аккумуляторы эти надо менять. Их хватает, ну, часа на 3. Без разницы, холодно на улице или в помещении в избе. Поэтому вот такая штука меня сейчас будет очень-очень сильно выручать. Да, в комплекте есть еще кабель Type-C двухсторонний. То есть вот, допустим, я могу с него заряжать фонарик, непосредственно телефон, который служит у меня в виде видеокамеры постоянно. Колонка. Я периодически беру с собой колонку, когда скучно, включаю ее, она тоже заряжается через Type-C. В общем, посмотрим, насколько хватит этого аппарата. Я читал отзывы, люди писали, что примерно такой болванки вот этой вот хватает на 6 зарядок с лихвой, таких средних аккумуляторов мощностью 4000, 4500 до 5000 мАч. Здесь заявлено 50 тысяч. Ну, понятно, что любой Powerbank, он не выдает столько, сколько заявлено. Да и вообще, маркетинг — это такая хитрая штука. Ну а сейчас что? Сейчас, значит, надо перекусить. Буду кушать сало с хлебом. Есть несколько картошин. Это я взял так, чтобы сварить уху. Но раз пока сегодня меня рыба не попала, ну, кто, блядь, на ночь глядя рыбачит? Идиоты они. Ну и Женька, естественно. Тут два варианта. Как обычно говорят, дуракам везет. Но либо я не дурак, либо мне тоже не везет. Выдвинемся на заготовку дров. Для начала распилим вот эту валежину. Хочу распилить на несколько частей, унести к избе и там уже на чурочке, чтобы 10 раз туда-сюда обратно не бегать. Что ты? Давай, родная.
Сделал маленько дров. На пару ночей хватит. Печка здесь просто пожиратель дров. Ну, потому что, во-первых, она сделана не совсем корректно. И плюс ее повело вместе с избой. Нет регуляции подачи воздуха. И, соответственно, она шпарит всегда на полную катушку. Вот если бы был регулятор, который можно было бы чук-чук приглушать, тогда было бы замечательно. Печку растопил, вот когда спать ложишься особенно. Она разгорелась, ее приглушил, пускай она там потихоньку тлеет, шает. А так вот в подобных избах с подобными печками надо быть готовым к тому, что будешь просыпаться каждые 2 часа, а то и чаще. Потому как простая лесная изба не утеплена. Печка топится, тепло, прогорело, холодно. Если проспал, вообще красота. Ну, в кавычках. Также еще один плюс, естественно, мышки. В любой лесной избе они есть. И не только в лесных избах. Естественно, пока никого нет, они все засеют своим изюмом. Прям вообще там столы, потолки, пол полностью. И надолго, допустим, провиант открытый, особенно что-нибудь вкусное. Допустим, лежит у тебя печенье, рядом с ним колбаса. Они печенье не будут есть, они колбасу будут есть. Они тоже умные. Да, ну и ночью сегодня по мне бегало стадо, хотели меня унести на лед, но я сопротивлялся и отбился от мышей. Есть, да, есть свои небольшие недочеты, но просто вот нахождение на природе все это перекрывает. Это замерзание по ночам, эти бои с мышами. Вот и настало утро следующего дня. Немного заготовив дров, я решаю снова выйти на рыбалку. Погода вроде бы более-менее стабилизировалась, на улице достаточно тепло, снег не валит, но что-то мне подсказывает, что рыбалка сегодня тоже не обернется удачей. Я разговаривал с рыбаками, как был клев в последние дни, смотрел видео на ютубе ребят с нашей области. В принципе, результат практически везде одинаковый, либо нулевой, либо почти нулевой. Опа. Ну что, попробуем порыбачить. Не знаю вообще, есть ли клев. Погода на неделе была разная, то морозы, то снег, клева не было. Сейчас посмотрим. Хотя бы на ушку наловить. Похожу здесь по заливу, немножко выйду на озеро с мормышечкой. Вот. Балансирщиков есть несколько у меня. Тоже думаю попробовать так. Для души просто. Заряжаю на опарыши. Опарыши смешанные. Синий, зеленый, белый, красный. Всякие какие есть. Штучки 3 хватит. В кармашек их убрать, чтоб не замерзли. И будем сидеть пробовать. В этом году я бывал на рыбалке 2 раза. Один раз выходил на наше озеро, так сказать, уже пропустив первый лед. Половил маленько мелочи. Потом мы ездили на сутки на лесные озера. Потом я возвращался на следующий день снова снимать жерлицы. Там были окушки, вот эти черные, с лесных озер. Щуки ни одного подъема не получилось достать.
Сработки были на жерлице, но 3 холостых, одну батя вытащить не смог. Видео есть на канале. Ссылочку закреплю. Сегодня явно не мой день. Мыкаюсь по озеру уже 2 часа. Здесь по заливу. Вообще даже поклевки не видел. Так, блядь, как такое возможно на большом-то на нашем озере? Вот сколько воды повыступало. Вот вчера тут посверлился, проталину сделал. Вот и все. И по озеру сколько таких мест. Соответственно, на этой собаке как поеду это все кашу цеплять. Снега навалило, морозов не было. Как вот тебе результат. Был бы мороз, это бы все вымерзало. А так оно и будет тут сейчас под снегом стоять. Тем более у нас вроде как на будущей неделе, ну это, конечно, вилами по воде, но обещают чуть ли не плюсовую температуру. Дурдом, дурдом. Вот такое вот начало декабря у нас. Я уже унес лишнее, там жерлицу унес, штатив тоже унес. Сейчас еще немножечко посидю. Снег пошел. Вот там вот у меня шарабанчик. Еще чуть-чуть дальше отойду туда, к тому островку. Нифига не будет, еще часик помыкаюсь. И свалю с озера. Пойду в избу. Кажется, я знаю, почему не клюет. Сегодня ночью где-то 2:30, ближе к 3 заходил леший. Короче, бухать меня звал. Я сказал ему: друг, я не хочу, я приехал сюда отдохнуть чисто. Давай, говорю, может, в другой раз. Он говорит, с женой поругался, говорит, поговорить не с кем. В лесу, говорит, вокруг тут никого нету, к тебе пришел. Ветер фигачит. Ну, мы поговорили тут немножко. Он ушел, наверное, обиделся и, наверное, заклятие какое-то на меня наложил. Че, у меня сегодня рыба-то и не клюет. В следующий раз надо будет, наверное, задобрить его чем-нибудь. И водяному еще сей год ни разу ведь не наливал. Ну, потому что без огненной воды хожу. Тоже надо исправить. Собираюсь, покидаю эту скромную обитель, уезжаю домой. Коня развернул. Хватит с меня на этот раз. Увидимся в следующем видео очень скоро. Надеюсь, в этом году. Всем пока!